Привет, меня зовут Костя. И мы учимся в седьмом А-классе. И у нас так получилось, что наши хобби совпали, И как бы я люблю заниматься, как бы снимать на камеру разные интересные вещи, как бы. Нет, именно на видео. А eso. я Я спортивно-бальный танцор, профессионал. Да, я там хорошо танцую, я буду танцевать, как бы под джазовую музыку. А я буду записывать. Да, все это мы будем выкладывать в виду. Также еще у меня есть. Ну, специально для этого они... Учился, я сейчас учусь монтировать видео разное. Э -э, с помощью разных программ. Ма. Ну, у меня очень много металей. Это мое любимое хобби. Я здесь с ним занимаюсь где-то с 6 лет. Ну, считаю, почти самым лучшим у себя в клубе. <решили> Похлопайся. Какие программы ты используешь для связи видео? Да, с университета или фотошоп иногда. Если мне нужно как-то просто я выбираю какой-нибудь кадр, например, если мне надо какой-нибудь поместить в кадре то я выбираю кадр какой-то помещаю в фотошоп и пишу. А у меня вопрос. так Я не сдержусь ну давай еще, у меня форма не та. Девчонки, а кто сна танцы Я. хорошо. Нет, это другие танцы, совершенно разные. Я просто на байдене. Я тоже на байдене. Пусть сами Пусть сами Да.

просто как смотрю на YouTube ролики, как обучение, и пытаюсь это применить в видео. А, то есть у вас а, программы, которые ты используешь, это они профессиональные? А, или, ну, а, вообще профессиональные, как бы, но я не настолько хорошо не владею. Профессионал. Ну, тут честно. А, <laughs> а, а, Леша, а, Леша, а почему ты, ты вернул именно танцы? Ну, там, ну, большинство мальчиков играют в ну, спорт, ну, там, футбол. Так это и... что не спорт, там, наоборот? Нет, нет, ну, я понимаю, почему именно <laughs> танцы?

а вот ты какие танцы вообще умеешь танцевать? Их же очень много, там для танго, бит, вальс, вальс, ватгар, вальс, переход вальс, вообще. вальс, пасхи. У нас это латино, а на степ, там был вальс венский вальс. Ух ты, венский вальс. Я соревнования. Да, очень У тебя есть партнер? Ну, я получил кубок, а так будет клонов 20 и. Кубок чего? За так просто кубок это. Кубок будинку, кубок в молодец. Вообще не второе место на районе, по всему району, это Шевченкос. Кубок, на районе. В какой хлопере кубок? Ну, О, это вот такой... Та, там... смотрите, Сейчас я объясню. Вот такой единственный привет. Просто получается, что, допустим, человек, когда танцует с партнером, то он танцует в одном классе, он там танцует, ну, там есть класс, там, допустим, N это новички, E это уже постарше, там К, Д, В, и всякое такое разное, там эти сеньоры, это уже дедушки, двабушки, мне всякое такое, ну. Я в Бенгазе танцевала, она так и за это получил кубок, там получается пара двадцать было, кажется, и там за первое место, там только одно первое место. Что там? Ты вот три мотуры миссии, да? Ну я миссия, что ты пару, по-моему. Нет, А это, когда танцуют пара, то пара в бою получает первое или второе место, или именно танцор? Вдвоем. Мы знаем, танцуем. А кубок, Я себе забрал. А кубок был из чистого золота? Леша, жди гостей. Я Ты не знаешь, где я? Да. Я знаю. Где? Шулак, я могу поставить. Шулак, я знаю,